Юля. Поздравляю. Ну, как обычно, тупень. Тупень с другой стороны. Ну, это неудивительно, как. Можно и так, можно и так. Юлечка, це ваше. Ну, да. Не, я честно скажу, что у Юли есть хватка, есть желание, и она упертая. Даже если сейчас у нее что-то там не выходит, она реально захочет, возьмет. Вопрос это от нее уже зависит. Тут как бы я не мотивировал. Может, где-то человек в себе уверен, может, чего-то не хватает. Это уже такие тонкости психологические. Она себя знает лучше, я ей советую реально хорошего. Честно говоря, я от нее жду комментариев или результата по работе. Потому что, ну, вот от нее я жду. Не знаю. Даже хороших, плохих, неважно, всякое может быть, но я как бы, ну, то, что я чувствую. Хочу сказать спасибо за санаторий, за обучение, за вообще, ну, первый день я варилась, это однозначно, я была в шоке, мягко сказать, вы были в шоке от меня. В общем, спасибо, что главное, что мне очень больше всего понравилось, это работа с поясницей, с крестцом, ягодицами, это то, чего я не видела, это то, чего я не чувствовала, когда сама когда-то ходила там на массаж. Поэтому я упертая, и встретимся в ассоциации Костоправа. Вы будете меня туда звать. Я сказал. Я сказал. Спасибо. Ребята, становитесь, быстро фотку сделаем общую.